Всем привет! Хочу поделиться своим моментом счастья. Эта фотография сделана в апреле 2009 года. Я на фото справа, а рядом со мной французская певица Заз и музыкант Жюльен Левзик. 9 лет назад еще мало кому известная француженка приезжала в Нижний Новгород. Я брала у нее интервью для газеты «Аргументы и факты». Вы не поверите, но на старом компьютере мне удалось найти ту самую запись нашего разговора. Я разделила его на две части. В первом видео вы узнаете, что же так удивило певицу в России. Ну что, слушаем? Изабель, у вас очень красивое имя. Что оно означает? Vous avez un très beau prénom. Ça signifie quelque chose? Isabelle. Isabelle, je sais qu'en hébreu ça veut dire temple de Dieu. Но насколько мне известно, это temple, ça veut dire cathédrale. Ouais, peut-être pas non plus. Le temple, c'est là où... Ouais. Où habite le Dieu? Oui, voilà. Насколько мне известно, это там, где живет Бог. Расскажи, пожалуйста, как появился твой творческий псевдоним Заз? Raconte-moi, s'il te plaît, d'où vient ton pseudonyme Zaz? Zaz, c'est des amis qui m'appelaient comme ça et je trouvais ça intéressant aussi parce que je me répète, mais c'était la dernière lettre de l'alphabet, la première et la dernière. Donc pour moi, tout ce qui commence se termine à un moment donné et puis il recommence et puis se reprend. Ну, во-первых, меня назвали так мои друзья, в общем-то, однажды они так назвали, и мне это очень понравилось, но вообще нужно сказать, что ЗАЗ — это первая буква алфавита А и последняя буква алфавита З, то есть с чего-то все начинается, чем заканчивается, потом опять продолжается так бесконечность. Вы всегда мечтали стать певцами, исполнителями, музыкантами? Vous rêvez toujours d'être musicien, artiste, Si chanteur? j'ai toujours rêvé de ça. Вопрос для нее или для обоих? Для обоих. Pour les deux, en fait. La question est pour toi aussi. Vous rêvez toujours d'être un musicien, artiste, chanteur, chanteuse? Quand j'avais déclaré que je serais chanteuse. Да, когда мне было 4 года, я заявила, что я буду певицей. А на какой музыке вы воспитывались? À la base de quelle musique vous avez été éduquée? J'écoutais pas beaucoup de musique. Mes parents écoutaient pas énormément de musique. Я не слушала много музыки, je sais pas, il n'y avait pas de musicien dans ma famille. Enfin, mes parents en fait faisaient pas de musique et ils pensaient que c'était bien pour nous, on est trois enfants, que c'était bien pour nous d'avoir une éducation musicale, donc ils nous ont mis au conservatoire petit. Ma soeur a fait du piano, mon frère de la flûte traversière et moi j'ai fait du solfège et j'ai fait un peu de violon vers de 7 ans. Но у нас нет каких-то четких приоритетов в семье музыкальных, то есть мои родители никогда не были музыкантами, я тоже особо такой музыки никогда не слушал, но с детства родители хотели, чтобы мы занимались музыкой, для них это казалось хорошей идеей, поэтому они нас всех отдали в консерваторию, я занималась сольфеджио, настроя в семье, моя сестра пианино занималась, le frère, j'ai pas compris. Mon frère il faisait du sax, de la flûte, pardon, la flûte traversière. И брат у меня на флейте играл. А с кем бы вам хотелось спеть дуэт? Vous voudriez chanter avec qui en duo? En duo? Avec Bobby McFerrin. С Бобби Макферрином. Вот сейчас, в этом году, в Москву на конкурс Евровидения приезжает Патрисия Кац представлять Францию. Как вы думаете, это осознанный выбор, все-таки конкурс молодых исполнителей? Что значит осознанный выбор? Оправдывает ли такая конкуренция, что уже известная звезда с молодыми артистами? Cette année-ci, il y a au concours Eurovision de la part de la France, il y aura Patricia Cass. Ah bon? Да, я даже не знала. Très bas. Tu savais? Qu'en pensez-vous? C'est un bon choix pour la France? Mon opinion là-dessus? Вы хотите знать мое мнение насчет ее участия? Ouais. Je trouve ça bizarre parce que normalement à l'Eurovision c'est des gens qui n'ont pas forcément de renommée, qui sont pas connus, donc ça это немножко, конечно, странно, потому что Евровидение, как вы сказали, это конкурс для молодых в основном, то есть для тех, кто еще только начинает. Меня это удивляет скорее. Да, ты тоже уже участвовала в музыкальном конкурсе, расскажи немного об этом. Tu as déjà participé à un concours musical, raconte-moi un peu de ça. En fait, ça a été fait un peu par des rencontres. J'étais sur un site internet en fait avec une espèce de truc en bourse virtuelle où tu misais sur des artistes.
on m'a demandé donc de participer à une émission de télé pour être dedans pour ce site. Suite à ça, on a fait une scène avec deux autres artistes. Et en fait, il se trouvait qu'une des artistes qui était dans ces 3 personnes participait à un concours d'un endroit qui s'appelle le Réservoir à Paris, qui est une salle connue. Pardon. Alors, значит, все достаточно так не очень запутанно, потому что все это началось немного в интернете, то есть некая такая комьюнити среди музыкантов молодых, вот. И там, в общем, на этом сайте что-то типа музыкальной стипендии, еще что-то, то есть меня просили там поучаствовать, и мы там еще с 2 исполнителями сделали номер один. И один из этих 3 исполнителей, le troisième, il a fait quoi? Parmi les... En fait, la scène, vous avez fait la scène. Ouais, on a fait une scène, il y avait deux autres groupes en fait. Et ce groupe-là, on a fait la scène, voilà. Et plus tard, il y a quelqu'un qui m'a téléphoné de l'autre concours. И вот они там что-то, какую-то сцену придумали, они ее показали, но это была сцена для этого сайта, для этого портала. Это было предложение поучаствовать как раз для этого портала. И потом ее кто-то увидел, и ей позвонил. Et en fait, c'est une des participantes qui a donné l'information comme quoi ça serait bien que je fasse ce concours, donc j'étais pas censée y être, je savais même pas qu'il y en avait un. Donc je me suis retrouvée dans ce concours comme ça par hasard. И потом один из участников этого же конкурса потом позвонил и сказал, что вот ты можешь поучаствовать. И это получилось так спонтанно, то есть случайно. То есть он позвонил и сказал, вот так получилось, что мы с тобой будем участвовать вот в этом конкурсе еще. Donc on était 100 groupes avec du rock, de la pop. И так получилось, что мы попали в этот конкурс, где участвовали уже 100 групп, роковых групп, джазовых. Que des rencontres qui m'ont fait rencontrer des gens avec qui on a sympathisé, qui ont passé l'information que ça serait bien que je sois. Enfin, c'est que des rencontres То en есть fait. все получилось так случайно и по связям. То есть мы просто встречались, общались, и люди, которые говорили каким-то друзьям, что вот есть такая-то там, друг по другу говорили, и так получилось, что мы вышли на этот конкурс. C'est que des concours de circonstances, quoi, des То есть choses. это все был конкурс таких условно, просто вот так получилось, случайность. Хорошо. Зас, когда выйдет ваш сольный альбом и какие песни в него войдут? Quand tu sortiras ton album, et quelles chansons seront là-bas, dans cet album? Quelle chanson? Quelles chansons? Que des compositions? Je comprends pas la question. Quelle chanson? Какие песни, что значит какие песни? Собственно, сочинение. Que t'as composé toi-même ou... Перепеты. Certaines que j'ai composées moi-même, la plupart seront écrites par moi, pas forcément composées, pardon, écrites. Certaines, souvent les mélodies je les fais aussi, mais il y a beaucoup de musiciens qui m'aident à faire des compositions. Ну, некоторые будут мои, да, то, что я сочинила сама, какие-то мелодии, но я работаю со многими музыкантами, которые мне тоже помогают сочинять музыку, так что и мои, и чьи-то. Et on doit enregistrer normalement, enfin on devait enregistrer l'album en juillet-août, mais ça va être retardé, je pense qu'on va l'enregistrer en septembre-octobre. Да, мы хотели в июле, в июне, в августе записать, но скорее всего это отложится от сентября до октября. Et je pense qu'il sortira en début d'année. И я думаю, это выйдет где-то в начале следующего года. Ou en fin d'année. Или в конце этого. Что вас вдохновляет на творчество, на написание песен? L'inspiration, qu'est-ce que te donne l'inspiration pour créer, pour composer des chansons? Les sentiments, des émotions, des choses que je vois, Вещи, которые я вижу, qui peuvent me choquer, ou которые меня могут en tout cas qui me шокировать. font ressentir quelque chose, Ну, все вещи, которые мне вызывают какие-то чувства во мне. en bien ou en mal. Или плохие, хорошие. Изменилось ли ваше представление о России после выступления в городах нашего Дальнего Востока? Après avoir chanté dans beaucoup de villes en Russie, est-ce que vous avez changé votre opinion sur la Russie? Si j'ai changé mon bien sûr, ouais. Конечно, да. Enfin, j'avais pas vraiment d'opinion non plus sur la Russie. У меня на Donc, самом деле особого-то не было мнения о России. à part ce que peuvent... Non, j'avais pas vraiment d'opinion. Moi, j'ai trouvé un public très attentif, en demande de chansons françaises, justement. Но я увидела здесь такую внимательную очень публику, которые требуют как бы французскую музыку. Je pensais pas que les Russes ils pouvaient avoir une adoration comme ça pour la musique Ты française. pas attendu. Non, je pensais pas. Non. И она не была не готова к такому вот обожанию французской музыки. Она была просто удивлена этим.
А есть ли что-то такое, что вас удивило? Est-ce qu'il y a quelque chose qui t'a fait surpris, qui est devenu surpris parfois? Les bottes des femmes. То, что обувь русских девочек, которые они носят, сапоги, которые девушки русские носят. А почему Et pourquoi? именно это? Pourquoi ça? Parce qu'en France, on voit pas, enfin, il n'y a pas autant de féminité aussi forte, quoi. Enfin, je le sens pas comme ça. Il y a une vraie féminité. Enfin, je sais pas comment Потому что dire. во Франции такого нет, во Франции не видно настолько вот это женское начало, оно не видно его так настолько сильно, как у наших русских девочек. Женщин.